Здравствуй, Саша. Мы знаем, что перед сном мама читала тебе сказки. День рождения, у тебя есть возможность почувствовать себя ребенком и послушать их. В некотором царстве, в некотором государстве жила-была семья музыкантов. Жили они в мире и согласии, и был у них единственный сын, Сашенька. Пришло время, вырос сын богатырем и красавцем. Захотел он белый свет посмотреть и себя показать. И стал Саша просить: «Отпусти меня, батюшка, в Москву на ярмарку, с музыкантами талантом помериться, да красных девиц посмотреть». Отвечал отец Саши: «Значит, пришла пора покинуть тебе отчий дом. Отпущу я тебя, возьми же с собой волшебную скрипку. Будет скрипка тебе и народу честному утешением, но строго-настрого наказываю беречь ее от злых рук». Простился Саша с батюшкой и матушкой, оседлал доброго коня и выехал из ворот родимого дома. Долго ли, коротко ли скакал Саша, как вдруг повстречалась ему на пути злая ведьма. «Отдавай мне волшебную скрипку!» — прокричала колдунья. «Буду я на ней играть, да чертей веселить». «Не получишь ты скрипки, костлявая старуха!» — ответил Саша, и только доброго коня пришпорил, да быстрей поскакал. Рассердилась не на шутку ведьма. Напустила она ветра метели, закружила, сбросила Сашу с доброго коня и отняла волшебную скрипку. Сама на коня влезла и со скрипкой умчалась. Погоревал Саша, да делать нечего, нужно дальше в путь двигаться. Долго он брел по лесам и горам, как вдруг вышел к морскому берегу. Подошел он к воде и видит, что попал в сети дельфин красоты необычайной. Бьется дельфин, да не может выбраться. Саша вскочил в воду, сети шелковые встряхнул и дельфина на свободу выпустил. А волшебный дельфин молвит ему человеческим голосом: «Спасибо тебе, добрый молодец, проси у меня, чего пожелаешь, но сначала скажи, что за тоска кручина привела тебя к холодному морю». И рассказал Саша, как отправился он из отчего дома талантом мериться, как отняла злая колдунья его скрипку волшебную, да как горько его инструменту верному в нечистых руках. Пожалел дельфин Сашу и говорит: «Знаю я, как помочь твоему горю. Полезай на мою спину, отвезу я тебя за синее море в логово злой ведьмы. Только держись крепче, долгий путь нам предстоит». Послушал Саша дельфина, и отплыли они в путь. Много видел Саша диковин на пути, прежде чем дельфин привез его к логову. Простился с ним музыкант и пошел злую ведьму искать. Идет Саша по лесной тропинке, сухие деревья над ним смыкаются, острые ветки оцарапать норовят. Вдруг слышит он звуки такие страшные, что ручьи чистые в гнилые болота превращались, а стройные березы трухлявыми пнями становились. «Видно, злая ведьма на моей скрипке играет и чертей веселит», — подумал Саша и побежал на звук. Открылась перед ним скалистая гора, а на ней ведьма со скрипкой стоит. Смычком по струнам водит, вцепилась костлявыми руками. От ее игры цветы и травы выгорели, певчие птицы замертво полегли. Только вороны ведьме помогают, каркают и над горой кружат. Рассердился Саша, вскочил на гору и скрипку у колдуньи выхватил. Не успела она заклинание вспомнить, как Саша заиграл свою лучшую мелодию. Разлилась музыка над горой и над лесом, подняли головки цветы, защебетали птицы. Зашумели снова молодые березы, и ручьи зазвенели еще веселее, чем прежде. Вот и богатырский конь на сочной траве пасется и знакомым звуком радуется. Превратилась дремучая чаща в заветный сад. Увидела эта ведьма, раскрыла рот, чтобы ветра метели позвать, да вдруг позеленела и лопнула от злости. Долго играл Саша, пока не осталось следа от ее злодейств. Но пора путь продолжать, совсем скоро ярмарка начнется. Донес Сашу быстрый конь в Москву белокаменную, встретил его радушно народ честной. Боятся добрые молодцы с таким музыкантом талантом мериться. Машут красные девицы платочками, хоровод приглашают. Вышел Саша перед людьми, скрипку достал и заиграл лучшую мелодию. Всех покорил он музыкой, никто другой не смог вызвать такого восторга, как Саша. Погулял скрипач на ярмарке и вернулся к отцу и матери. Стал он жить-поживать и творить свою особенную музыку. А честной народ долго еще поминал Сашу добрым словом. Дорогой Саша, мы хотим тебе пожелать всегда творить только ту музыку, которая звучит в твоем сердце.
Пусть она остается такой же доброй, искренней и исцеляющей. С днем рождения!